И снова здравствуйте, ребята! Опа! Сегодня у нас Hyundai AX35 до рестайлинг, 13 год, крайний год, когда КДшные моторы делали. Как вы все слышите, задиры сегодня на улице у нас не сильно тепло, 11 градусов, и бряканье стоит хорошее, очень хорошее. Пробег по одометру у нас почти 122 тысячи километров. Полный привод, автомат. Ну что, все как обычно, все как всегда, ребят. Сейчас будем разбирать, дефектовать, все навесное просматривать, вымерять, то есть ролики в каком состоянии, помпа в каком состоянии, обгонная муфта, естественно, сам ремень. Далее это у нас клапанную крышку снимаем, зазоры сразу же на клапанах промеряем, ГРМ смотрим. По поршням в принципе все понятно, на горячего не сильно стучит, я думаю росточка 0,5 должна выйти. Больше всего волнует это вкладыши и масляный насос с коленвалом, это самое затратное, и ну естественно распредвалы, чтобы не были съеденные. Ну а так, меньше слов, больше дела, давайте будем разбирать и все это дело показывать вам. Работаем. Разбираем автомобиль. Антифриза, кстати, что-то сразу не заметили, антифриз отсутствует в бачке расширительном вообще. По навесному ремень под замену, все остальное в норме. Еще раз говорю, конечно же, можно все подряд менять, но опять-таки очень много и к нам приезжал автомобили, там навесное меняют, вроде ставят оригинальные, хорошие дубликаты. Проезжая там 5-10 тысяч, разбираешь, ролик шумит, ремень потрескался и так далее. Поэтому не факт, что вы поставите новое, оно отходит больше, чем заводское у вас стоит на автомобиле. Мы меняем только то, что требует замены. В данном случае ремень потрескался, вот его и будем менять. Ролики не шумят, помпа не шумит, обгонная муфта на генераторе работает. Все защелки у нас целые остались, ничего нигде не сломалось, слава богу, все с ними хорошо. Мотор внутри, ну, нормальный, чистый, то есть нигде никакой гари, копоти нету, все хорошо. Но опять-таки натяжитель вышел в половину, поэтому будем комплект ГРМ в данном случае менять полностью. Сейчас убираем ГРМ, убираем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, что там у нас, где какой задрало. Продолжаем работу. Ребят, ГБЦ сняли, больше всего у нас третий цилиндр пострадал, четвертый, второй одинаково, меньше всего первый цилиндр пострадал в данном случае. Росточка выйдет, не глубоко все это дело, слава богу. Сейчас убираем помпу, убираем датчик коленвала. Осталось у нас 4 болта крепления блока. Достаем, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши. Ничего такого не вылезло, слава богу, болты все ГБЦ целые, то в последнее время что-то они бывает, часто ломаются. Просто-напросто закипают, ни туда, ни сюда не идут. Здесь все хорошо. Да. Продолжаем работу. Мотор полностью разобрали, он лежит на столе. Давайте начнем с блока. По наружу маленько почистили, сейчас его в мойку засунем перед росточкой. Не шкуря, грязь не отходит, надо хорошенько щеткой пройтись шуриком и потом уже в мойку пихать. Далее посмотрели плоскости линейкой, прогибов нигде абсолютно нет, то есть мотор не подогревался, все с ним замечательно. Раковин тоже я нигде не вижу по кругу, это старая прокладка приклеилась. Ну в принципе, поэтому фрезеровку делать мы не будем. По цилиндрам первый, второй, третий больше всего, четвертый. Со стороны впуска. Вот так это дело все выглядит. Так, ну-ка, давайте еще раз первый покажем. Некоторые люди боятся вот таких вот царапин. Вот. Видно, да? Тут и понятно, что задир пошел. Ну вот рядышком царапинки. Через них хон просматривается. Если вы залазите эндоскопом и видите там царапины, через которые просматривается хон, ребят, ничего страшного в этом нет. Люди, сейчас очень много у нас умников стало, прямо умнейших людей, которые залазят в новые машины, видят царапины и кричат, что это задиры. Если через царапины просматривается хон, это, ребят, не задиры, это вот именно окалины, нагар, что-то еще, песок, попадает в цилиндры, попадает на верхние компрессионные кольца и процарапывает. Вот и все, это не задиры, вообще разные вещи, задиры и царапины. Поэтому учтите, пожалуйста. На новых машинах, к сожалению, тоже царапины эти присутствуют. При сборке, вероятно, песок, пыль, что-то еще попадает и царапает. Вот и все. Собирается, скорее всего, это все дело в Китае, поэтому такие вот результаты. В данном случае у нас 0,5 росточка выходит. По коленвалу идеальное состояние, по насосу идеальное состояние.
Распредвалы маленько пошорканы, это рабочее состояние у них. Приятно работать с такими моторами, где даже видно группу вкладышах. Естественно, мы их не трогать не будем, что коренные, что шатунные. Идеальное состояние просто-напросто. Трогать мы их не будем. Колечки забиты, видно, да? Нагарища капитальный. Это у нас первый цилиндр. Вот таким образом выглядит. Это у нас четвертый цилиндр. Тоже кольца все залегшие. Забиты гарью. Поршня снизу тоже копченая. Это у нас второй цилиндр. Вот так выглядит. Ну и гвоздь программы. Третий цилиндр больше всего, который звуки издавал неимоверные. Но опять-таки кольца на нем, кстати, чище всего. Так, ну что по итогу? По итогу у нас комплект цепей, ремень, 0,5 росточка, поршня, кольца. И в принципе все. Слава богу, ничего страшного здесь нет. Это, конечно же, радует. Ну и клиента цена порадует за ремонт. Сейчас вставляем список работ, запчастей, отправляем на согласование. И снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас белый AX35. Все готово к сборке. Блок у нас расточен. Блок у нас отмыт. Свеженький хон. После мойки еще раз кинули линейку, посмотрели на наличие раковин. Все-таки все нормально. Фрезеровку делать не пришлось. Грязь все убрали. Просветов нигде нет. Все это дело смылось. Нигде раковин от антифриза нет. Поэтому все хорошо. У нас также все отмыто внутри, снаружи. Отмываем мы сначала вручную, шоркаем щетками, потом в автоматическую мойку, потом в росточку, потом еще раз в мойку в автоматическую. После этого линейку ложим и уже думаем, смотрим, надо, не надо делать. Вот такие вот дела. Бугеля отмыли. Коленвал с вот этими спиртовыми тормозов-очистителями промываем. Они очень хорошо вымывают грязь, масло, все вот это вот отложение. И хорошо это дело обдувается, высыхает моментально. Химией мы не моем, чтобы на зеркале, не дай бог, какие-нибудь раковины не образовались, потому что были такие уже случаи. Их нам привозили, люди в мойку засовывали, умудрялись, достают, либо раковины, либо зеркало ржавеет. И, естественно, ни к чему хорошему это не приводит, приходилось шлифовать. Безопаснее всего очистители, ничего нигде не ржавеет, все хорошо вымывает и все чистенько. Поршня у нас автовелд. По поршням у нас 5 соток зазор, 4-5 кольца НПР, Япония, 2,5-3 десятки. Сейчас будем проверять, обязательно проверять перед установкой, чтобы все везде было. Не будет зазора, задерет в круг. При хорошем нагреве имейте это в виду, пожалуйста. Многие не проверяют, но это делать необходимо. Кольца, кстати, вот эти сейчас очень дорогие, но у нас они имеются. Там в 3 ряда стоят, то есть проблем с этим никаких пока нет. Ну и в принципе все. Приятно ремонтировать те моторы, за которыми ухаживали. То есть в любом случае эти двигателя рано или поздно задерет. У кого-то позже, у кого-то раньше. Это 100%. Ну, такова жизнь, скажем так. Но кто за ними следит, гораздо приятнее, дешевле его делать. То есть разбираешь, смотришь, насос в идеальном состоянии, распредвалы в идеальном, муфты в идеальном, вкладыши в идеальном. Ну задрало, да. Ну, к сожалению, вот такие вот моторы. Минимум затрат. Скажем так, меньше нам хлопот все эти, особенно во вкладышах, промерять, зажимать вкладыши, это очень много времени занимает, чтобы подобрать по 3 сотки зазор. Некоторые, опять-таки, этим не заморачиваются, но нет, так делать нельзя, в любом случае надо зажимать и смотреть, это очень много времени занимает. А когда разбираешь, когда люди вовремя масло меняли, разбираешь, смотришь, там даже группу видно, нигде ничего не пошоркано, никакой грязи там не было, ну красота же. И дешевле в разы. Имейте это в виду, обслуживайте автомобили вовремя, раз в 7000. Так, давайте будем приступать к сборке блока и потом показывать вам уже результат. Блок у нас собран и готов к установке. Все крутится одной рукой, без каких-либо усилий, все хорошо. Масло, естественно же, прокачали, залили маслоприемник, по ходу покрутили, пошло на фильтр. Фильтр затянули, давление пойдет в машине сразу же. Сальник, естественно, задний оригинальный у нас стоит. Кольца подравнивать не пришлось, по зазорам все хорошо. То, что нам потребовалось для сборки. Ну и, в принципе, все. По запчастям, к сожалению, говорю, бывают подделки. В наше время бывает очень много подделок. Естественно, все это дело меняем по гарантии без проблем. Прокладки, в основном клапанные крышки, либо сальники. Но сальники сейчас тоже уже, в принципе, давненько научились определять подделку. Нет подделки. Самая больная тема — это прокладки ГБЦ, прокладки клапанных крышек. Потому как они тоже сейчас стали белесовые подделывать. Очень много Китая, но Китай, как правило, не ходит, к сожалению. Вот пытаемся корейские искать в разных местах, даже официальных дилеров сейчас китайские.
Такие вот дела-делишки. Ну, в принципе, давайте будем приступать к монтажу блока на автомобиль. Блок у нас стоит на автомобиле. Здесь маленько все это дело продули, чтобы грязь не летала. Поверхность обезжирили. Старую прокладку полностью убрали, где она маленько оставалась. Помпа стоит. Промежуток провернули. Датчик коленвала. Защитный кожух коленвала датчика. Тоже все это дело установлено. Подготовили к монтажу ГБЦ. 1-4 вверх, маленечко вниз поршня опустили, дабы клапана, не дай бог, не достали. Головка у нас, клапана притерты, сальники заменены. По свечам, кстати, советуем все-таки заменить. Вот сейчас сколько там проедут, 200-500 километров. В этом интервале надо будет все-таки свечи заменить. Там уже выработка. Оп, водичка у нас тут осталась в болтах. Обязательно убирать надо, чтобы, не дай бог, на прокладку не попало. Так, вроде остальные все сухие. Также старая прокладка убрана, ГБЦ ровно, фрезеровку не делали, сальники заменили, зазоры выпуск подровняли. 3 десятки выпуск, 2 десятки впуск на клапанах. Болты мобиловская смазка, чтобы нормально протянулись, обезжириваем обычным, ребят, растворителем. Чистой тряпочкой все это дело протираем. Раз на 5, на 6, все кристально чисто, чтобы прокладка приклеилась, нигде ничего не побежало. Естественно, сама прокладка у нас оригинальная. Будем брызгать ее клеем. Вот в этих вот местах промазывать герметиком хорошо. Пока тянем головку, корпус термостата, крепление выпускного коллектора, стартер, проводка. В принципе, есть у нас время, часа полтора. Бачок, как я говорю, пуст, вообще антифриза нет, выкачивать нечего. За ним следить надо обязательно, потому как, да, может нигде не бежать, но он испаряется. Поэтому там за год, за два надо доливать обязательно, смотреть под капот. Давайте будем приступать к монтажу. Начали протягивать головку, что-то сразу не обратили. С проводом вот такая вот беда происходит. Мы сейчас его изолентой обмотаем, но здесь почему-то начало наплавливаться. И прямо такой деревянненький. Либо где-то замыкание, либо было что. Вроде на коллекторе он не лежал. Хотя, может, и лежал. Сейчас прокинем, посмотрим. Вот такая история сразу же была. То есть это не мы. Всякое бывает, могут подумать потом люди, нет. Либо замыкание было, либо на коллектор падал провод. ГБЦ протянуто, по правой стороне корпус термостата, шланги поставили, кое-какую проводку, стартер. Ну, в общем, собрали, что могли. Распредвалы установили, ГРМ, напоминаю, здесь требовалась замена полностью комплекта, то есть башмаки, натяжитель, цепь, естественно, все оригинал, везде клеймо имеются. Обязательно башмаки еще, ладно, как бы, ну, пластик пластиком. Допустимо Китая, но натяжитель и сама цепь ни в коем случае, потому как цепи эти китайские вытягиваются, 10 тысяч не проезжают, натяжитель до конца вышел. То же самое касается и натяжителя. Хрен знает, из чего он сделан, трещотки эти съедают. Пружинка сама гораздо слабже, поэтому имейте в виду только Made in Korea. Такие вещи ставите, только оригинал, потому как уже масса, просто еще раз говорю, очень много машин приезжало. У людей начинают стучать автомобили, не доезжают на сто, им говорят, конечно же, ГРМ. Меняют ГРМ, стук остается, потом записываются на ремонт, разбираем мотор, вроде цепь потом прошла 5-6 тысяч, смотришь, натяжитель до конца вышел. Мастер-киты, Масуму, что там только не стоит. Все это дело вытягивается моментально, только вот оригинальная цепь ходит. Имейте в виду эти нюансы. Так, сейчас ставим передняя клапанная крышка и навесной. По навесной, по-моему, там только ремень у нас под замену был на рабочий, посмотреть точно уже не помню. И час-полтора автомобиль будем запускать. Мотор полностью собран, масло антифриз залиты, ремень новый. Воздушный фильтр будем ставить новый, пока не собрали там ничего, потому как меняем масло в автомате. Клиент привез свое масло, меняем все это дело аппаратом. Так, антифриз залили больше уровня, выкачивать там ничего не пришлось, пустой полностью был бачок. Прокачает, уйдет до уровня. Тут у нас все подцеплено. Что хотелось сказать. Обкатку, естественно, проходить нужно обязательно. От этого очень много зависит, чтобы он с кольцами хорошо прикатать. И после этого уже ездить 3000, не более 3000 оборотов. 200, ну все как обычно, 200 км-500 масла заменить, потом раз 7000 менять. Не гуще 5.30 по допуску на 5B5 фирма, в принципе, какая вас устраивает, какая вам нравится. Это нам, в принципе, не это. Не важно, не можем в данное время ничего посоветовать, к сожалению, поэтому выбирать вам. По поводу марки масла. Также следить за чистотой радиаторов, чтобы они были чистые. Забитые радиаторы страшны тем, что кольца залегают, начинается расход масла. Это, к сожалению, так и есть. Поэтому раз в год заглянули, посмотрели, мыть его не надо. Раз в год хотя бы посмотреть. Если грязный, да, там кто много по трассе ездит, забивает махом. Особенно весной и осенью, грязи вот этой вот всем.
песок, соль сыпят, и все это дело забивает. То по городу, в принципе, вот именно данные автомобили не страдают забитыми радиаторами. Это Солярис, Kia Rio, там, да, а здесь такого нет. Пух максимум может быть, но там, возможно, просто сдуть его, и все, он сверху. Сами соты не забивают, тоже, опять-таки, мыть не обязательно. В общем, все это надо следить и смотреть. Также воздушные фильтра менять, чтобы цилиндры как можно дольше жили, хон не съедало. Ну и, в принципе, все. Так, давайте будем запускать и слушать, как он у нас заработает. Первый запуск. Так, нет масла. Добавляем. Все, запустите автомобиль. Все у нас подцеплено, все у нас готово. Вот он, в принципе, он на коллекторе не лежал, не знаю, почему он оплавился. Надо будет разбираться клиенту, что это такое вообще и почему он так оплавился. Проводочек этот до коллектора ему далеко. Так, нейтральная передача, потом как масло в автомате меняем. Офф, музыка. Так, ну что, давление есть, аккумулятор есть, пробуем. Давление пошло. Автомобиль заработал ровненько, все хорошо. Так, сейчас будем прогревать до рабочей температуры, менять масло в автомате. Посмотри, там ничего не бежит масло. Соединение. На всякий случай надо обязательно глянуть. А то весь пол зальем. Бывали такие случаи, шланги рвались. Сухо? Ну, все. Все сухо, все хорошо. Прогреваем, меняем масло. Смотрим, чтобы нигде ничего не бежало. Все сальники, все прокладочки, все это надо обязательно проверять. И после этого только ставить защиты. Год 2013, пробег 121 тысяча. В принципе, всю информацию сказал. По стоимости вышло в районе 100-105, может, тысяч. Что-то в этом районе. Точно я уже не помню. Естественно, клиент все это знает. Оп. Давайте слушаем снаружи и заканчиваем. Работает ровно, работает тихо. Масло в автомате черненькое. Ну что, на этом заканчиваем очередную серию. До новых встреч. До свидания. 35-й у нас готов.